Первый полет Юрия не на вертолете. Да я тебе говорил, нет, порудор он вообще хороший. Хвост нормальную сторону идет. Да. да ну и все тогда. Да, Ты да. не бойся его, если что, сразу бросай вниз. Вам к стенам близко не подходи и швыряй его вниз, и все. Че? Как ты хотел-то? Ты же учишься? Нежелательно. Ты вот знаешь, что ты вот его поднимаешь и чуть-чуть хвостом подруливай влево-вправо, влево-вправо. но только не вот так не раскачивай его, как ты его качаешь. Нравится, а? Учиться Учиться <говорит> нравится. <говорит> не отвлекай пилота. <говорит> да ты сам все равно к этому придешь. Мы ну, просто ты попробуй. <говорит> Но ну, мы же гоняли на твоем коптере, ну ты гоняй на наших вертолетах. Нет, просто я не понимаю, почему ты хвостом болтаешь, вот и все. Резкий хвост, что ли, да? Он в принципе сам хвост держит хорошо. Его подруливать не надо. То есть, вот, если он уходит, ты видишь, что он уходит, ты вот чик в другую сторону, он хоп и сам уйдет. Понимаешь, в чем дело? Если... Ты его знаешь что? Ты просто научись его на подушке держать. Вот то, что ты его поднимаешь вот так, это уже много. Ты его вот так поддерни и попробуй управлять. Это опасно уже было. еще раз. Ты его близко к стенам подводишь. Но ты его сильно хрен даешь. Старайся вот в этом квадрате кругляшке в желтом удерживать. Если выходит, хлюпнул его сразу и все. Ну это вот, понятное дело, это же не четырехвинтовой. Это же одновинтовая схема. Ну так в этом-то все и заключается одновинтовая да. схема, что их резкость. Не, правильно, что посадил, ты плохо его контролируешь. Плохо контролируешь, правильно, что посадил, говорю. все.